Друзья, всем привет! В общем, сегодня поступила мне такая на ремонт колоночка. Значит, клиент пожелал сделать дополнительный аккумулятор. И, кроме этого всего, на плате случайно у него оторвался коннектор. Вот этот вход, microSD. Micro-USB. Вот. Поэтому мне пришлось все отпаять. Все провода, которые идущие к нему. И запаять вот с этих двух сторон. Видно, надеюсь, вам. Задние дорожки, не удалось туда подлезть. То есть это 14650, если я не ошибаюсь, плата, я ее не проверял. Вот. Всем знакомо. Я когда-то на таком делал фонарик себе. Вот. Поэтому подпаял, вроде бы ровненько, подкорректировал. Это у нас один момент. Второй момент, значит, колонка разобрана. Сзади, так как стандартный вход уже был поломан, поэтому сделали эту плату. Я не объяснился. Сделали плату уже сюда. Стандартная сломалась. Осталась, так сказать, теперь нестандартная. И она была прикреплена вот сюда следующим образом. То есть вот так, да. Здесь стоял один аккумулятор, вот этот. Вот. И так как бы клиент заряжал. Вот. Но сейчас поступило задание, апгрейд, чтобы сделать здесь две батареи. Или красный. Понятно, что нет балансировочной платы, я понимаю, но будем делать по минималке, потому что колонка действительно хорошая, и, то есть можно слушать. То есть мне, по крайней мере, нравился ее бас, ее звучание, то есть это за свои деньги, я думаю, она полностью себя окупает. А здесь вот этот утяжелитель, оба, которые нужны, как я считаю, для того, чтобы когда играют басы, колонка не прыгала и не дребезжала, то есть имела какой-то вес. Вот. Значит, колонки у нас 4 Ома, 3 Ватта. Надеюсь, будет видно. Сейчас мы посмотрим. Вот так. Угу. Вот так. Тут еще тоже подпаяем. Уже забыл. Вот. И чтобы сюда, еще на это место, поставить еще один аккумулятор. Я не договорил. Вот. Поэтому вот такая, друзья, задача. Сейчас будем потихонечку это все делать. Вот. Помогайте, друзья. Приступаю тогда. Сейчас попробую это все счистить вот этим канцелярским ножом. Вот. То есть это немножечко. Можно было сейчас растопить ее с одной стороны. Вот. Но что-то не хочу пока паяльником касаться, потому что мне еще паять все-таки. Попробую сейчас разные методы. Так, друзья, затем я укладываю батареи. Вот смотрите, здесь была платка. Вот так она в ту сторону выглядывала. Вот. И была приклеена на двухсторонний скотч. Я эту платку извлекаю, ставлю, примеряю здесь. У меня остается здесь зазор. Для того, чтобы поместились две батарейки, сбоку не получится, придется ее убирать. Но я решил ее поставить здесь, в этом углу. То есть, сейчас мне нужно будет из вот этого угла, вот здесь, сделать небольшую прорезь паяльником. Вот так. Чтобы плата вышла. Ага, тут будет мешать. Тут будет мешать. Короче, сделай так, чтобы плата вышла, то есть по вот эту ширину. То есть вот так. Вот, поэтому сейчас это все будет вырезаться, устанавливается плата, и тогда уже две батарейки будут здесь стоять. Одной рукой неудобно. С проводами тоже, естественно, здесь все переберем. Установим для того, чтобы еще и крышка закрывалась. Вот, то есть, чтобы закрывалась крышка. На крышке тогда придется сделать зарядку. Еще одну. Вот, поэтому продолжаю. Так, друзья, значит, получилось. Вот я паяльником выпаял отверстие.
То есть таким образом. И немножко края зачистил. Срезал этот пластик с внутренней стороны. Вот здесь для того, чтобы плата могла лечь хоть как-то. Поэтому придется ее немножко вот так где-то сделать, да, потому что еще сверху будет закрываться крышка, чтобы плата стояла ровно. Вот, я доработал там отверстие пошире. То есть вот так вот сейчас она выглядит прям идеально. Ну, чуть-чуть, может быть, ниже, чуть-чуть. Вот. Поэтому сейчас это все будет фиксироваться. С этой стороны тоже зазоры очень такие. Поэтому пришлось вот эту металлическую штуку отпаять и передвинуть ее, потому что она касалась до самой платы. По-моему, отлично сейчас выглядит. Буду фиксировать. Найду свой термоклей и буду фиксировать. Итак, друзья, вот что было проделано. Установил аккумулятор, установил саму плату. Очень надеюсь на то, что припаял ее хорошо. Ну, в смысле, сам порт, который был отвален, да, потому что вот эти маленькие ножки я не припаивал. Рассчитываю на то, что все-таки они прижмутся сами по себе и будет это все работать. Значит, я померил аккумулятор вот этот красный. Он, в принципе, заряжен. Синий был немножко разряжен. Я поставил его, подпаял только его к этой плате. И только его подзарядил, чтобы как бы выровнять их, для того, чтобы не было какой-то разницы большой. Балансировочной платы нету, поэтому, собственно, без платы. Вот. Сейчас подпаиваю сюда параллельно. Друзья, итак, вот это правильная схема, которая должна быть, но я не подпаял по ней правильно. Дело в том, что уже до меня здесь было запаяно именно так. Значит, два аккумулятора я подпаял параллельно для увеличения объема, емкости, и подпаял к B плюсу и к B минусу. А выход, если вот вы видите выход, да, рядом с аккумулятором, должен был идти на саму плату, самой колонки. Но здесь сделано было уже до меня не так, и поэтому я так и подпаял. Я не знаю, вытянет ли сама, ну, как показывает практика, колонка работала и было подпаяно все от батареи, понимаете? Вот, но правильным выходом является такой, потому что сама плата держит и контролирует глубокий заряд, глубокий разряд и перезаряд, соответственно, да. Ну, в общем, я сделал так, это работало на одном аккумуляторе, сейчас их два, поэтому дальнейшее будем проверять, смотреть вообще, как клиент будет отзываться. Ну, вы уже делаете по-своему, потому что здесь советчиков будет много. Продолжаем видео. Вот, подпаиваю металлическую эту штуку. Ну и, в принципе, подключаем, пробуем, собираем, чтобы это все, слава богу, дай бог, чтобы работало. Вот, потому что перепаивать вот эту платку, ну, не знаю. Если она не держится, то не держится. Как бы тут уже все. Если отвалилось гнездо. У меня просто нет возможности запаять прям такие мелкие детали. Вот, поэтому сейчас припаиваюсь, подключаю, пробуем. Сначала беру, залуживаю провода. Для того, чтобы... Сейчас лучше развернуть вот так. Для того, чтобы они сразу припаялись. Это у меня канифоль. Здесь немножко олова. Есть у меня еще вот это олово, но оно какое-то, честно сказать, очень нехорошее. Очень такое тугое, крепкое и вообще не плавится как надо. Поэтому приходится немножко извращаться. Не мешало бы купить олово хорошее. Вот так делаю. Потом тут у меня еще таблетка, аспиринка, кислота, ацетилсалициловая. Вот. Так, ну попробуем теперь подпаяться. Тут будет, да, немножечко тут будут вопросики. Это у нас плюс. Не буду уже отпаивать сразу вместе, так и постараюсь так и подпаять.
Возьму немножко олова еще. Ну, я так и знал, в принципе, что оно разойдется. В общем, сейчас будем... Не совсем удобно, потому что, ну, я как бы любитель, не специалист в этой области. Так, если попросили, то подпаял, попробовал. Вот. Поэтому что-то такого спец какого-то инструмента или какого-то паяльника супер нету. Поэтому приходится немножко страдать. Так, вроде бы готово. Немножко кривовато. Ну, держать должно, по-любому должно. Вот. Главное, чтобы не упиралось это все, когда я буду закрывать. Не мешало. Точно так же проводим операцию с минусом. Это я сейчас подпаиваю вторую батарею, красную. Вот. То есть запараллеливаю банки эти. Вот. И тогда уже можно запускать, пробовать. Готово. Готово. Попробуем как-то извратиться сейчас тут. Все это засуну. Да, выглядит, может быть, не очень. Но держать должно работать по-любому. Так, хочу попробовать подключить саму колонку, вывести сюда. Пробовать запустить. Чтобы понимать, что все это работает. Угу. Так. Чтобы узнать, где она запускается, вообще было бы классно. Вот она тут. Bluetooth мод работает. Кто-то что-то говорит. Подключаем Bluetooth. Не сразу получилось у меня подключить по Bluetooth, пока разобрался. Но в целом все нормально, подключил, попробовал. Еще вот здесь проводочек немножко отпаялся, поэтому сейчас перепаяем. И в принципе будем собирать. На зарядку я проверил, заряжает. Оставлю, пусть зарядится полностью и покажет мне тогда синий индикатор. Я буду понимать, что оно заряжается. Вот. Поэтому сейчас перепаиваю здесь проводочек и в принципе буду уже собирать. Так, ну что, друзья, в принципе закончил. Все, собрал. Здесь ничего сложного особо нет. Все прикрутил на свои места. Крышку закрутил тоже, потому что здесь уже тут тоже кастом был полный. Сейчас покажу. Вот. Залил термоклеем здесь надпил и покрасил это все вот таким вот маркером. Отверстие сделал побольше из-за того, что плата немножко опущена ниже, и когда ты будешь всовывать сам шнур микро-USB, чтобы он как раз помещался в это отверстие. Вот, затянул, закрутил, ничего такого, то есть как бы подпаял вторую батарею, я думаю, с этим все понятно, ничего сложного такого я не вижу. Ну, если что-то интересно, спрашивайте. Понятное дело, что тут уже все перебрано. USB вот тут зарядка была, да, тут включение, выключение. Сейчас попробуем это все включить. Bluetooth mode. Bluetooth мод. Все. Готово. То есть это уже готово к подключению. Попробуем сейчас подключиться с вами. Так, это... Здесь у нас Bluetooth. Подключение. Готово. Зайдем на ютубчик. Что-то включим. Попробуем. Нет. Стоп, не работает. Что не работает? Connect to the Bluetooth. Все, подключено. Я чуть-чуть тупанул. Нет, не сюда.
отмерено свое. Потом два варианта. Первый для тех, кто верит, второй же для педантов. Если есть Бог, а не там, пойдет сомном ангелов. Если нет, пустота великая, ничто в константе. Но что так, что этак, и тут и... Так, ну вроде бы все. Все работает, все отлично. Друзья, спасибо, что смотрели этот видосик. Понятно, что я не показывал, как я там что-то делаю в деталях. Ну, из моих инструментов это вот такой канцелярский нож, даже не нож, а просто лезвие от него. А, единственный минус, забыл вот эту подпаять, подкрутить туда. Ну, я думаю, колонка без этого тяжелая, нормально. Лишние детали, как говорится, всегда появляются. Ну, соответственно, третий не поместился, отдаю, возвращаю назад. Вот. В принципе, вот такая небольшая пайка, небольшая мастерская. Сделали по-быстрому. В общем, все. Сейчас ставлю на зарядку и ожидаю, чтобы был синий индикатор. Это будет показано, что аккумуляторы эти два зарядились. Вот. Поэтому, друзья, спасибо. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Ну, такие очень простые видосики тоже залетают. Поэтому всем еще раз спасибо и всем пока.